Поточний ремонт та ремонт асфальтобетонного покриття в місцях пошкодження при ремонті водоканалу теплових, тепломереж, там таких зовнішніх мереж, прозоро було, виставлено два лоти, виграло КП капевжерево. На цей час роботи проводяться? Ні, на час тільки виграли, заключили договора і. По капітальному ремонту доріг. По капітальному ремонту доріг. Значить, три дороги у нас пройшло через обласне фінансування, Два, дві дороги співфінансування перераховано, третя на черзі. Переможець визначений, але ще на сайті не розміщено, хто це. Область провела вже тендер. Скажіть, які дороги? Дороги це заводська першотравнева і залізнична. Розпорядження є. Так, розпорядження є на певні кошти. Договори уклали. Договори ми уклали всі. І коротко по кошторисним документам на інші дороги. Скільки ще зроблено у нас примерно? Сколько ну, зроблено ще на 8 дорог? Проект на крім до так. На капитальный, ремонт. На капитальный ремонт, да. У нас задел есть, если вдруг будут какие-то перераспределяться деньги, мы сразу вступим, так сказать, в эту игру. Два вида дорог, как правило, это официально. Но ямочный ремонт дорог, он, как правило, такого как бы нету, он не рассматривается. Есть текущий ремонт и есть капитальный ремонт. Капитальный ремонт вплоть до снятия основания, замены основания. По капитальному ремонту дорог... У нас с областного бюджета и нашим бюджетом софинансируется на сегодняшний день реально три дороги. Это дорога улица Первомайская, улица Заводская и улица Железнодорожная. Та, которая идет от улицы Заводской до кислотного, там, ну, до кольца, а потом дальше за кислотное. Идет. На эти дороги первые две примерно 4, больше 4 миллионов выделено областным бюджетом есть подтверждение распоряжения. И на дорогу, которая железнодорожная, выделено больше 9 миллионов на эту дорогу. На сегодняшний день все, что требуется от управления ЖКХ, все сделали. Желтоводского из мы все они сделали, сделали софинансирование перечислено 405 тысяч за первые две дороги, за вторую дорогу, за третью дорогу железнодорожную будет перечислено примерно 900 тысяч еще, потому что там 9 миллионов софинансирование составляет 10 процентов. Проекты мы сделали, проекты в среднем нам обошлись меньше 10 тысяч на каждую дорогу по сравнению с предлагаемыми нам ценами, которые доходили до 40 тысяч, ну можете себе представить какую сумму сэкономили, то есть десятки тысяч сэкономили только на проектах. На сегодняшний день подрядчикам была встреча, у подрядчика есть определенные проблемы, связанные с размещением асфальтобетонного завода. Городу повезло в том плане, что Восточный горно-обогатительный скомбинат, надо отдать им должное, они, несмотря на всякие перипетии жизни, сохранили свой асфальтобетонный завод. В связи с этим я не буду много рассказывать, проведены определенные встречи, есть точки соприкосновения. Асфальтобетонных заводов в регионе достаточно мало. Спасибо воздуху, что такой завод сохранили. Подрядчика этот завод заинтересовал, какие там будут правоотношения, аренды там или еще какие-то, мне неизвестно. Но тем не менее... Если случится то, что мы думаем, то как бы ну, город будет с асфальтом, по крайней мере. Потому что до сих пор асфальт приводили то с куцовки. Куцовка, кто не знает, это аж за верблюжкой. Это отсюда примерно наверное, за, за, 60 километров расстояние. С Кривого Рога тоже расстояние приличное там и так далее. Кто не понимает, асфальт когда везется, он остывает. Температура его падает, естественно, и поэтому, когда он будет к закладке уже непосредственно на покрытие, то температура может быть низка, недостаточно качества будет такого покрытия. Если завод будет здесь, то для города это будет, я считаю, благо. Коротко. Теперь дальше у нас есть текущий ремонт. По текущему работу так, по ремонту также были выделены суммы определенные. Это у нас на ремонт, текущий ремонт улиц города. Проведен тендер или прозора, как мы его называем. Определен победитель. Но ну, надеемся, что победитель в конце концов приступит к этим работам. Хотя пока вижу, победитель дает объявление местному телевидению о том, что ему требуется дорожные рабочие.